Оля, вы живете неподалік від от Майдану Независимости, и у якийсь момент буквально под вашими вікнами расстреливали людей снайперы. Это я не видела, потому что это было ниже. Я видела именно когда вот был разгон и когда людей не стреляли, а когда людей просто забивали насмерть, потому что если люди падали Собиралось вокруг них 8, 9, 10 человек. То есть они наваливались просто на человека и забивали этими палками просто до месива. И когда они уходили, все открытые, открытые места были просто кровавые. вообще-то страшно. Это... Вы сейчас все эти три месяца выжили поблизу Майдану. Что были вы участницей митингов? Ну, вы знаете, я очень часто была на, на Майдане и могу абсолютно точно сказать, что все, что. Просто сейчас я очень много общаюсь с людьми из России, которые совершенно какую-то чушь и хинею несут по поводу того, что было на Майдане, какие люди там собирались. Я была там много раз. Там абсолютно точно были нормальные люди. Это были бизнесмены, у которых это были студентов очень много. Это были простые люди. Мало того, сколько было моих друзей и мы в том числе, которые каждый день ездили в супермаркеты, покупали продукты. Люди стояли за свою свободу. Они хотели изменить режим. И поэтому очень страшно и обидно, когда сейчас многие российские звезды, у них какое-то мнение есть навязанное, ну то есть их российскими телеканалами, но люди, сегодня же 21 век, эра, эра интернета, то есть почему они никто не хотят просто элементарно зайти и посмотреть разные мнения и сложить какое-то свое мнение уже исходя из, из, из сайта, которые у нас там, я не знаю, CNN, BBC, ну то есть мы... Мы же живем не в каком-то вакууме, но тем не менее многие российские коллеги, коллеги продолжают писать вот этот вот бред и маразм по поводу того, что мы тут все фашисты, мы тут все неонацисты, мы тут все. Ну, Питчасе минуло и влады, уже можно сказать, про против владу минула. Ваш человек стал безрубежным. Это было какое-то связано с режимом. И что сейчас он вернется к своей деятельности? Вообще очень сложно было делать бизнес, конечно. Очень многим было сложно делать бизнес. Ни для кого не секрет, что средний бизнес вообще умер в этой стране. Не только нам было сложно. Очень многим. Але, але, было. Человек в бизнес через Владу. В тех условиях, поскольку он не был во власти, мой муж никогда не был во власти. Поэтому в тех условиях, которые были, зарабатывали только люди, которые были во власти. И все люди, которые были вне власти, как бы вот. Вилі не у діщо минулого року ви збиралися інтегруватися у російський шоу-бізнес. Вихід на телебачення російське вам можуть закрити чи не відкрити. Що ж робити? Так і буде. Значить, я далі буду здіватися только над нашими служителями. Не так давно, коли ви летіли, я так розумію, до Росії в аеропорту ви побачили Арсенія Яценюка. Вас вразило те, що Арсеніяценюк був у звичайному неві залі, чекав на рейс у залі разом з усією рештою пасажирів. На самом деле, так же должно бути. Ну то есть во всех европейских странах э, чиновники получают зарплату, они должны отчитываться за свою прибыль. Там у какого-то чиновника за 15 тысяч евро э, нашли часы, увидели, и он тут же написал заявление об увольнении. У нас как бы за 15 тысяч, знаете, ли булавку не оденут. Вы, не пятишлык торсенье. Вы знаете, как... это было смешно, потому что э, передо мной летел мой э, администратор, занимая как бы очередь, чтобы мы быстренько прошли. Э, быстрее всех людей <laughs> вот. и он занял место и я под, под, подскакиваю а там уже были, были как бы люди за ним и я вчискиваю себе так нагленько тут поворачиваюсь а это и Арсений Ясенюк и я тут понимаю что он премьер-министр думаю ну как-то же нужно наверное пропустить у него государственные дела <laughs> слава богу он оказался все-таки джентльменом и сказал конечно же проходите все такое на что я ему сказала так что у нас как бы демократия по-настоящему на что он очень, так знаете, потупые очки. И я думаю, что, конечно, он это делает и немножко показушно, но хорошо. Лучше показывать такое, чем золотые унитазы, правда?